thank you Необъявленная война против Украины. Сердачане хорошо нас встретили. В милиции всегда было работать непросто. На сегодняшний день действительно ситуация сложная. Вместе с тем и личный состав, и люди настроены нормально. Есть сотрудники, которые изменили присяги, от этих сотрудников мы избавились. Основная масса работников милиции нормально нацелена. Вторая ситуация сегодня день прапора. Каждая держава должна иметь свой флаг, гимн свою историю. Мы к этому тоже стремимся. Слава Украине!